Господи. Да. Я маленький. 3 было только что. И ты тут понял, что он пошел жизни? Это, возможно, не единственный камень, который гранату будет. Я вытащил. Ну блин, все. Не хочешь? Я не хочу больше. Ну вот мне тоже. Это Дарья, прогулка на набережную Оболенска бесплатно. Как говорят? Спрашиваю. Ну как так же? Наверное, нет, нельзя. Неправда. Сфоткаю я. Не надо, не надо. Не надо менять. Я не против буду находиться.